Всем привет! Хочу посмотреть расклад, какие события летят в вашу жизнь. Старинный расклад. Стучит, гремит, у порога стоит, на порог ступает. Ой, дверь открыла. Так, сейчас, подождите, а то у меня тут рыбы уже выскочили, и я сбилась. Сейчас повторю. Очень хорошо. Прекрасная. Рыбы, свободные рыбы. Итак, стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает, на порог ступает. 5 позиций. Ну или стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, за порог ступает. Ну, вот как-то так. Так. Стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает, на порог ступает. Так, смотрим. Все. Есть. Есть. Итак, какие события летят в вашу жизнь? Очень сильно летят. Ладно. Что у нас тут по горе так сильно летит? Стучит. Ну, главное, знаете что? Гора – это расстояние. Это, возможно, дальнее расстояние. Это, возможно, то, что было вообще как бы в препятствиях. Или мешало вот вашему какому-то продвижению, или какие-то новости о вашем восхождении, к примеру, или то, что вы хотели, за что вы боролись, к чему, вот, что вы желали. Вот так, слушайте. Ой-ой-ой. Стучит-то. Мужик-то какой-то тут, девчонки, на вас злится, медведь какой-то. Ух, разъяренный. Тут судьба. Вы, скорее всего, может быть, узнаете о какую-то новость, серьезную новость о человеке. Вот так судьба у него не меняется, серьезные у него перемены в жизни, да, его, но он почему-то все-таки при ярости, при злости. Чего? Секреты-то какие-то. Ключи, чего секретики? Ого. Ого. А чего хорошо? Почему? Стоп. А почему у него изменения? Мужчина, а почему он злится? А на кого тогда он злится? Так, стоп. Здесь-то солнышко у нас. Ну хорошо, но солнышко-то у нас закатное. На расстоянии стучит. Это стучит или мужчина к вам, он почему-то разъярен все-таки. Ну, потому что здесь такая агрессивная у нас карта медведя. Он злится, возможно, на события какие-то, или то, что происходит у него в жизни, или то, что он не может достучаться, долететь никак до вас. Вот какое-то расстояние, опять препятствие. Но изменения хорошо. Почему он злится? Белая карта, 2 креста вообще здесь. Как бы что-то должно меняться или по ключевым моментам, или вообще как бы серьезный, вот так ключ уже, понимаете, чуть ли не жизнь, ключ в руках у человека, вот он чем-то уже как бы владеет, у него что-то, ну, то есть есть, возможно, какая-то информация, к примеру, он может ею воспользоваться и изменить какие-то события, причем ключевые, такие серьезные события. Она у него в руках, и одновременно, может быть, он поэтому и злится, потому что он, ну, как бы, именно препятствия какие-то, что он не может произвести это же действие, вот какие-то перелеты, переехать, вот эти изменения, и тем более вот все равно мешала двойка пентаклевая, какая-то двойственная ситуация, и все равно как бы, подождите, а ну-ка, почему он все-таки, что это за мужчина и почему он злится на какие-то перемены?
Тяжесть большая, устал. Так, стоп. Королева жезловая, двойственная ситуация, новый путь. Ну да, смотрите, здесь мужчина злится, потому что он желает. Здесь мужчина издалека. Вы получите, скорее всего, какую-то информацию или... Ну, то есть будете как бы что-то вот чем-то владеть, ну, потому что стучит, это гора, это все равно как бы как какая-то информация, события, они как будто бы вот в принципе должны двигаться, но стоят намертво. Возможно, вас, и это выводит уже из этого равновесия и женщину, и мужчину. Мужчина тоже как бы злится по этой причине, потому что он хочет изменений, ему все надоело, он хочет как бы меняться, а вынужден вот тут опять как бы быть в стопорной ситуации, медленно вот это двигаться, даже без действия, стоять. Возможно, здесь даже две судьбы, вот так, две жизни, ну, под вопросом это мужчины и женщины. Печалят его эти события, потому что он очень сильно хочет приезда. Так, это как бы стучит далеко, что-то вы услышите все-таки. Хорошо, гремит как бы более, чуть ближе. Хорошо, как бы карта бланки женщины. Что с вами связано? Что связано с вами? Что связано с вами? Все те же изменения. Изменения в вашей жизни, судьбоносные изменения. Даже... Но это как обновление жизни, вообще обновление жизни на новом этапе. Но вы тут такой, знаете, человечек, когда все обдумываете, все взвешиваете, вот такими умненькими глазами на эту жизнь смотрите, вы все понимаете, да, ну вот так проходит, как бы, знаете, сейчас уравновешенно к этому подходите. Здесь какие-то разговоры, все-таки разговоры, много разговоров, гремит, все об этих изменениях. Смотрите, АСТ, и опять луна прикрывает, вот это какое-то темное время суток, и вот не пойму, но все хорошо, как будто бы. И здесь даже мужчина, и сердце здесь у вас в руках. То есть есть сердечные какие-то отношения. Вот эта любовь, она вам принадлежит, вы уже знаете, это не что-то такое заоблачные дали, когда вы просто ждете и не понимаете, кого вы ждете или кто приедет в вашу жизнь. Нет, это действительно есть человек, который хочет этих изменений, вы эти изменения ждете, он уже злится вообще полностью, как я понимаю, на сами события и на судьбу даже где-то, серчает, вот такое, знаете, а вы тут более как бы лояльны к этому все. Ну, вот так бывает. Какие-то вот тут пересуды. Какие-то вот, ну, слушай, ну так происходит. Опять этот рыцарь жезловый. Может быть, надо что-то подождать. Может, как-то надо... ну, это ваше такое, как бы, мнение. Не то, что мнение... Ну, в принципе, да. А ну-ка, Луну. Почему она у нас такая темная дорожка, болевая? Болит. Да болит у вас это по любви. Конечно же, болит. Ну, потому что вы хотите этих изменений, вы хотите строить, возможно, общий дом, общую жизнь, переезды какие-то, перелеты, семейные, ну, вообще семейные, до детей даже по жизни вот тут хотите, а тут оно... И здесь императрица, у нас рождение стучит, гремит. Да подождите. Ну стучит, гремит. Но где она стучит и гремит? Это не вам, подождите. Это я тут возмущаюсь к информационному потоку. Так. Как же оно стучит, гремит, если один злится и вторая вот тут в каком-то затыке. И в болезненной ситуации.
Ну, поразговаривают люди, ну и что? Надо преодолеть. Хорошо. Все-таки. В принципе, смотрите, о чем переживание, что говорит Луна. Женщина старается действительно держать баланс, она понимает, информация к ней приходит, она как бы все это осознает, она все как бы простраивает как бы в своих, ну, в своем видении это будущее, но у нее есть большие переживания о том, что, а возможно, она таки обманывается, ну, не предадут, не будет ли предательства, вот опять же, наверное, в сторону этого мужчины, потому что по двойке кубковой вот тут она боится, может быть, какая-то информация или с документами что-то связано. Но это детский уровень. Опять это игра жизнями, это двойственная ситуация. Вы понимаете, опять показывает, что по судьбе крест идет. Вот очень серьезное как бы восстановление, может быть, или становление жизни, или новой жизни, или рождение новой жизни. Оно вот действительно идут изменения по судьбе. Только вот эта луна, которая прикрывает, вот это какое-то непонятное существование, которое сбивает. Вот и император ваш есть, вот и дорога есть. Но как бы стучит эта информация на уровне горы. Но она как бы издалека. Вы обижаетесь здесь. Здесь женщина как бы уже, знаете, как гремит. У нее, она старается держать свою волю, возможно, в кулаке, как говорят, понимающе так относиться к этому. Может быть, действительно у вас переговоры с этим мужчиной есть. Но об этих изменениях, вот об этой новизне какой-то, об этом желании. Но здесь Луна настолько прикрывает вот это все... переживание, вот, что ничего не произойдет, что женщина в этих сомнениях начинает как бы замерзать немного. Вы уходите от... Опять ключ. Вы уходите от истины. Вы неправильно сказали. Вы уводите себя от истины. Потому что вы думаете, что вы можете как бы ошибаться, или что это все неправда, или что мужчина, вот опять же по Таро, не дай бог, может там вам изменять, предавать, или вот так, какое-то как замороженное сердце. Или что все, больше никогда, к примеру, больше никогда. Здесь ключевая какая-то информация, да даже вот так, что-то это стопорится, все, оно не идет, вот все, даже, слушайте, здесь даже может быть ситуация о рождении, о новом рождении, и женщина говорит, да нет, все, конец. Что это, пустые эти все разговоры, я уже больше ничего как бы не жду от этой жизни. В принципе, арканы опровергают. Это вы заходите в такое состояние, потому что здесь препятствия идут. Просто-напросто как бы сдерживающий такой элемент препятствия. Ладно. Мужчина тоже злится на обстоятельства. Хорошо, у порога. У порога такие, слушайте, смотрите. Вот тут что-то, я так и хочу сказать, что даже не от судьбы, понимаете? Если бы воля судьбы, как я чувствую, как я вижу, вы бы давно были уже в этой семье и в этих отношениях.
Здесь отношения, здесь двое, ну как бы на расстоянии друг от друга и просто злятся, просто, ну как, женщина, еще раз говорю, женщина более так, не то что при блаженстве, но она старается держать это равновесие, какое-то гармонию такую, но смотрите, у порога эти изменения стоят, но это как вот что-то непредвиденные какие-то обстоятельства, которые просто-напросто сбили, вот, я не знаю, ориентир какой-то, время какое-то, что-то вторглось в эту вашу жизнь, просто не запрограммированное, как будто бы, сейчас, я бы, знаете, передала, как будто бы высшие даже тоже возмущаются по этому поводу. Ну, это так, на человеческий переведу, более по-простому. Не от вас зависящие обстоятельства, и даже, ну, не то, что не от высших, вот. Но у порога эти изменения стоят. Вы понимаете, этот корабль, он уже, эти изменения, они уже есть у вашего порога. Но движение, вот, оно стоит и смотрит на вас. Ну и что? Поэтому, может быть, и мужчина злится. Я стою, я в принципе вроде могу двигаться, но и не могу одновременно. Это меня просто выводит из себя. Ну, я когда о мужчине говорю. Причем это неожиданно, скорее всего, возникли эти препятствия. Остановили, вот как бы, слушайте, остановили. Вот это движение, изменение вашей судьбы, а здесь действительно по судьбе, потому что 2 раза нам выпал ключ, сердце выпало, ну то есть это изменение судьбоносное, солнце выпало. Смотрите, кольцо, кольцо. Ой, как красиво, слушайте. Почти как у меня вот тут. Ха, видите? Айстры. Астры, или как правильно на русском. Не знаю. По-нашему айстры. Я не знаю. Правда, у меня только фиолетовые, розовенькие, а здесь даже беленькие. Вот так. Действительно у порога. Здесь какое-то, что-то под, знаете, затуманенное, что-то скрытое, какое-то скрытое влияние, возможно, действительно человеческое влияние. Это женская карта все-таки, это может быть даже материнское влияние. Но эта луна, она, знаете, она не светит как... Она не прокладывает, здесь нету света от нее. В принципе, здесь нету от нее света. Ну, не видно дороги. Или мало. Здесь она более как бы путает карты. И опять вот это новое, видите? У порога новизна. И именно этот ребеночек у нас тут стоит. Умненький такой, все понимающий, многознающий, не по годам развитый. Но это, знаете, как говорят, как собачка. Все понимаю, сказать не могу. Вот это где-то такие же. Здесь что-то чистки надо. Смотрите, в любом случае у вас что-то уже у порога. Действительно у порога. Как бы сами события. Может быть, подождите минутку, клевер идет. Это хорошая карта. Это, во-первых, дорога. Быстрая дорога. Так, стоп. Хорошо, у нас цветы здесь. У нас есть букет. Но букет нарисованный. У нас книга, как бы как жизнь, букет как жизнь, извините, книга, не книга, так, стоп.
дорога, ускорение дороги. А как вы хотите ускорить эту дорогу, если она здесь в закрытии, как бы немного? Что это такое? Здесь чисточки судьбы. Здесь действительно разговор о паре, о двух как бы людях, которые принадлежат друг другу, которые по судьбе друг друга, которые идет у порога жрица. Здесь какая-то все-таки тайна под руководством высших проходит, но через как бы человеческое, ну то есть через, скорее всего, женщину идет очистка. Я не поняла, что все-таки свыше приостановили. Тут идет какая-то чистка на уровне души. Еще как бы быстро. И это все-таки ускорит. Потом вот идет задержка, но оно потом как бы, эта задержка во благо, как я понимаю. Подождите, это новый путь. Так, что это все-таки? Что это? Самое там не могут сказать, а тут что ли специально не говорят? Закрыто по жрице? Ждите, вот это ожидание, ожидание, ждите, дорога по миру, ждите, это дорога по миру, разъяснение, интернет, заканчивание какой-то ситуации, возможно, что-то, слушайте, может быть, действительно это связано с планетарным уровнем, или то, что происходит, и здесь все-таки обнуление, или то, что происходит действительно в мире, вот с этим связана эта вся ситуация, она так или иначе влияет на события, поэтому все понимают, как будто бы здесь еще идет как бы очищение и поддержка уровня души. Возможно, что-то восстановление по потере, ну как бы знаете, здесь слезы по потерянности, потому что как будто бы человек понимает, что он уже какое-то время идет в одиночестве, а есть ощущение, что вы не должны идти в одиночестве, вы как-то вот тут двое людей очень хорошо понимают и чувствуют друг друга, но они как бы шагают в этом в одиночестве. И для вот тут говорят, вот это вот ожидание, действительно ожидание дороги по миру, открытие, возможно, дороги по миру, переход на другой уровень. Так, поехали дальше. Это обновление. Потому что здесь колода, дно колоды, что тут. Так. Это на пороге. Эти изменения стоят, но их как будто бы притормозили. Эмоция здесь, знаете, такая, как бы уже загрязненная, потому что есть разочарование. Ой, вот, есть давление, есть обида. А главное, обида. Возможно, здесь даже обида на весь мир, вот этот. Дом. И причем прекрасный. Прекрасный дом. Дом. Любящий король. Любящий король. Король в дом.
дверь открывает. Откройте двери дома. Любящий король у вас на пороге. Этот мужчина, о котором вы думаете, он есть в вашей жизни. Его задерживают непредвиденные обстоятельства. Вот так нам сегодня рассказывают. Да, в принципе, и не только сегодня. Дом, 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 король вашего сердца. И вот эти рыбы, которые выпали у нас, свободное плавание, они не ограничены ничем. Они в своей среде, понимаете, вот тут сердце, которое, вот это ваша любовь, эмоции, они должны открыться, они должны очиститься, потому что вы здесь страдаете, вот это раздражение должно уйти, потому что в вашем доме действительно идет мужчина вам по судьбе, в вашу жизнь, вот так, со своей любовью, вот здесь даже знаковые какие-то, вот камею, говорю, вам подарит, свое сердце какое-то преподнесет, возможно, действительно с подарками такими. Ну все. Это как бы даже более одухотворенная, здесь такая проявленная любовь, такая как бы земная, которую видно, которую можно, ну, знаете, которые, наверное, можно пощупать, это эти же подарки, как вас ценят, иногда говорят. А вот это вы не пощупаете. Это только на уровне сердца действительно эти ощущения слышны. Вот. Так. Хорошо, за порог ступает. Что будет меняться в вашей жизни? Время, смотрите. Здесь, во-первых, песочные часы, тюльпан, коса, резкие изменения в вашей жизни. То, что вы долго ждали, смотрите, оно действительно ждете, оно действительно стоит у вашего порога, в вашу жизнь, в вашу семью, ваш дом. Ну, в принципе, идет мужчина, который предназначен вам судьбой. Мужчина по медведю, он, ну, как бы ваша судьба, ваш муж, ваш защитник, ваш помощник, сердобольные какие-то вообще такие отношения, потому что два сердца, мужчина и так, ну, как бы будет проявляться, он любит дарить подарки и любит ухаживать, и, возможно, более такое открытая сердечная чакра, когда он и, ну, как бы слышно, он очень такой, ну, одухотворен. Он вам, ну, то есть, знаете, на две стороны. Он и так будет проявлять свою любовь. Но здесь резкие изменения, как будто бы все, время заканчивается. Вот тут что-то должно измениться, и ваше это ожидание просто заканчивается. И вот ваше солнышко уже восходящее. От заката до рассвета. Вот понимаете? Ну да, я-то понимаю, для Вселенной это от заката до рассвета. А вы тут можете ждать очень долго, как бы, и вот тут злиться. Но главное, по этому раскладу книга открытая. Перед этим была судьба закрытая, как бы. Вот тут мудрость, как бы, наберитесь мудрости, и человек к вам идет. Вот ваши, вы туда живете, ну, как бы, в своем роду, или построите, как бы, свою семью, родите детей, кому актуально. Человек идет для вас, тот, который с вами на одной волне. Тут могут быть люди, которые владеют какими-то тайными знаниями или тайным пониманием, но все-таки, потому что совы это все-таки ночные птицы. Так, вот
книга уже у нас как бы открывается, новая страница, новая, даже не глава, а новая книга вашей жизни. Солнышко у нас уже рассветное, оно встает. И тут вот эти изменения, которые вы ждали, вот по Луне, как Луна, она, видите, сама Луна, она тоже как бы затягивает это время. Она, хочешь не хочешь, вот эти колебательные движения, они вас выводили из строя, как бы, даже не женщину, как скорее мужчину, вот все-таки он при ярости. Но все, время подошло, и закончится вот это ваше ожидание счастьем, радостью и солнышком. Вот так, от заката до рассвета. Ну, такие изменения, да. Одна, видите, опять глава, ну, как бы закончится, другая начинается. Другая начинается. Опять ключики. Хорошо. Что еще? Хорошо. Я хочу просто спросить, что еще скажут. Что вы еще просто расскажете? Но тут явно, смотрите, тут или женщина, вот букетик уже у нас. Цветочки, живые цветочки в вазе. Радостные, это романтическое свидание, радостные встречи, приятные встречи. Ожидание, любовное томление, радость, ну, как бы ожидание, радость при встрече, после ожидания. Так, подождите, что-то хотела сказать. Письмо. Ждите известия. Тут известие какое-то прилетит. Мужчина. Мужчина, как бы, мужчина злится, а женщина, ну, более в спокойном состоянии. Здесь есть, и эти люди знакомы. Они или уже переговариваются и ожидают этого своего момента. Ну или тут как бы и мужчина ждет, и женщина ждет, и он злится, как бы, когда уже эти события сдвинутся с места. И женщина так тут разглагольствует, вот как-то так, что из этого получится или как оно должно выйти. Но здесь есть, именно есть мужчина уже в пространствах женщины. Опять эта гора. Путь на вершину. А вы знаете, эта гора предназначена для вас. Этот мужчина предназначен для вас. Ну, тут змея, знаете, или ваша мудрость по Луне, по вашей женской энергии, смотрите. Или тут еще, может быть, видите, лунная дорожка такая. Ну или, не дай бог, все-таки еще какие-то препятствия тут вам другая змея, может быть, подбросила препятствий. Козни строят, опасность какая-то. Но я думаю, это все-таки ваша мудрость по Луне и ваша мудрость, мудрость и сексуальность. Здесь вы, мужчина, вы и ваше восхождение на эту гору, гору жизни. Что еще? Дайте мне 3 карты, пожалуйста, еще для вас. Хорошо. Якорь — это хорошо. Много работы. Но вот тут сад у нас что? Ага, сад на сад вы поменяете. Все. Смотрите, люди поменяют. В принципе, можно сказать, одно пространство, вот, которое, опять же, заморожено, которое тут в таком, в тине, в болоте, всякая такая разность непроходимая, неприятная или неприятно пахнущая. Возможно, еще и оговоры, пересуды, ну, знаете, как общество.
И вы тут, у вас судьба действительно меняется, ваше как бы пространство просто-напросто расцветают. Расцветают. Конец этого периода подходит. Судьбоносные моменты идут. Действительно по судьбе. Это звезды открываются. И идет заякорение жизни. Но здесь как бы эта жизнь у вас движется. Здесь может быть новая работа, новые желания, новая семья, которая вот идет вам. Но вы уже заякоряетесь, бросаете якорь своей жизни. Вот такая ситуация. Вы открываете новую жизнь. Новую страничку действительно жизни. Будете писать свою новую историю. Ну что, спасибо, что вы были со мной. Не унывайте. И до новых встреч. Пока-пока.